Гостевой таежный дом и в задумке своей, и в проектировании, и в исполнении, по сути своей, представляет собой настоящий гостевой комплекс. Люди приезжают разные, их приезжает много. Иногда это разные компании, приехавшие с разными целями на разное время. Вот, продолжая экскурсию по первому этажу, мы с вами очутились в дополнительном каминном зале. Свой собственный камин, своя собственная небольшая кухонька барбекю, замечательный уютный стол, также изготовленный из массивного каштана, за которым можно посидеть в тесной компании, обсудить свои дела, обсудить вопросы, провести небольшие переговоры и вновь присоединиться к общей группе друзей и продолжить отдых в усадьбе, либо, откланившись, поехать дальше по своим делам.